Приветствую вас всех, друзья, любовью Господа Христа. Хочу желание мое вам написать в стихе здесь все. Вот нас Господь благословил, эту поездку подарил. И вот стою, не зная вас, с нами Господь, вот здесь, сейчас. Он нас сближает, нас хранит, и здесь сегодня ободрит. Он скажет: наша цель близка. Здесь территория врага. Увидим скоро все Христа. О, укрепись, мой брат, сестра. Молюсь за всех и говорю: Господь, спаси мою семью. Ведь мы все как одна семья. Мы дети Господа Христа. Суды уж Божьи начались, и воды с неба полились, землетрясения трясут. Не все же знают, что есть суд. И войны везде кипят, и убивает брата брат. И зло, и зависть, суета, холодные у всех сердца. Не знаю, что дальше придет. Или вулкан США взорвет, или ядерную бомбу кинут, треть человечества погибнет. А почему же треть сказала? Так это в Библии читала. Написано, что небеса закроет темная волна, и солнце свет свой потеряет. Так и гадай, что означает. Но точно мощная волна закроет солнце от тебя. Написано, что люд умрет, а тот, что все же выживет, будут от бедствия стонать и просто выживать. Зачем я это все пишу? Я к вам в сердца опять стучу. Ты каждый миг можешь предстать, и Богу должен ответ дать. Молись к Христу, проси прощения, склони ты ноги к сожалению, ищи общение с Ним всегда. Он тот, кто умер за тебя. Пришел на землю Он с небес, Он умер и опять воскрес. Больше 500 его видали, и руки в раны те влагали. Нет, я сейчас бы не писала, если б его я не познала, если б не приняла его принять ведь так легко. Он везде сущ и справедлив, и он живой, он не архив. Ты, если Бога испытаешь, о милости Его узнаешь, тогда, когда придет конец, откроет Он врата небес, и жизнь начнется там твоя. Спеши принять сейчас Христа.